Рамару Камлык, заступника директора театру имени Володимира Магара, вітаємо сегодня в нашей студии. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Я прежде всего хотела бы от имени администрации творческого коллектива Запорожского областного академического украинского музыкально-драматического театра имени Магара поздравить всех жителей Запорожья с великим праздником. <говорит> ну, хотела бы рассказать о том, что у нас происходит в театре в связи с... Так, у вас <говорит> нас поди, с подіями, которые сейчас происходят, что приурочено саме <говорит> <до цього? говорит> По инициативе творческой молодежи нашего театра мы начали цикл мероприятий, посвященный Великой Победе, еще в августе 2014 года, с концерта. Большого театрализована Украина назавды, Свобода на Разработали цикл мероприятий, подготовили к выпуску новые спектакли, концерты, театрализованное представление, посвященные этой дате. И всего их в арсенале 70. Вот на сегодняшний день мы осуществили 63 таких мероприятий, которые посетили практически 24 тысячи человек. Это и школьники, и студенты, рабочие предприятия, а также жители Запорожской области. Мы областной театр, и мы большие привилегии отдаем сельскому жителю. Или выезжаем туда на место в районы, а чаще всего они приезжают к нам в театр, потому что ничто не может сравнить в впечатление от посещения самого театра. Это красивое здание и самое главное все то, что в нем происходит. То какие еще заходы лишилось? Ось, власне, вы сказали, 63, а то еще 7 заходов певных маэта провести. Да. Ну, в течение 2014 -го года и вот и в 2015 году у нас прошли спектакли, уже легендарный спектакль «Мамай», спектакль «Зарады життя на земле», премьера «Запорожец» в Париже, моноспектакль «Час в все спектакли героика патриотической направленности, а также к Шевченковским дням, где воспевается дух украинского народа, э, патриотизм, это Украина, Украина, и, э, э, сейчас, э, вот цветы и диты и Кабзарь. Сейчас сегодня у нас э, пройдет э, в... В два часа урок мужества, подготовленный совместно с центром патриотического воспитания молодежи. Это партнерство, оно существует в театре у нас давно, и молодежь с удовольствием посещает наши мероприятия, очень любят все то, что мы готовим для них. Сегодня будет встреча с участниками антитеррористической операции, ветеранами войны, а также большой театрализованный концерт. Ну, поскольку в прошлом году танго Перемоги по очень понравился, мы решили повторить по просьбе организаторов Центра патриотического воспитания, но модернизировали его, немножко переделали, внесли туда новые номера. Все это стараниями молодежи и молодого режиссера Леси Плохоткиной представляет собой танго перемоги это э, синтез различных жанров у нас в театре есть и эстрадно-симфонический оркестр и замечательный балет артисты драмы вокалисты ну вот такой театрализованный концерт с элементами видеоряда документальными кадрами ну и также выступлениями в процессе этого концерта ветеранов войны. Какие именно были внесены изменения? Вы говорите про модернизацию этой выставки и про какие-то изменения. Да, немного заинтриговали. не всю картину. Со временем, ну в это тяжелое время активизировалась творческая молодежь. Много появилось песен, поэзии, такого патриотической направленности. И мы, конечно, отслеживали все это и с удовольствием взяли их в концерт, заменили какие-то номера, которые уже давно были в репертуаре на более новые, те, которые любят молодежь и воспринимают лучше. Завтра в театре традиционно пройдет телемарафон, в котором примут участие также ветераны войны, участники войны, участники террористической операции, выздоравливающие госпитали, которые рядом находятся с театром, посетят тоже это мероприятие. Будет большой праздничный концерт. Вы, собственно, будете тоже участвовать в этом телемарафоне. Также я хочу отметить, что мы с большим уважением относимся к ветеранам, участникам войны, бывшим работникам нашего театра. Каждый год мы приглашаем вот в день проведения телемарафона наших ветеранов. Для них особая программа. Ну, они прежде всего поучаствуют в самом телемарафоне. Затем наш директор заслуженный работы культуры Украины Владимир Николаевич Панкин э, вручит им э, конверты с материальной помощью, а э, молодежь театра, профсоюзный комитет организовывают э, праздничный обед с настоящей солдатской кашей, сладостями. Я надеюсь, что ветераны будут довольны. И у нас будет возможность поговорить о их сегодняшней жизни, расспросить о, э, то, что их беспокоит, э, об их мнении о э, событиях текущих сегодня в нашей стране. И 9 мая в 15 часов мы традиционно приглашаем всех жителей Запорожья, не только участников войны, но и, и их семьи, На благотворительный большой праздничный концерт в наш театр. Ну, и сейчас мы готовим еще также большой театралізований концерт, который пройдет в день независимости. Ну, это будет уже сюрприз в августе. Власне, кошти зібрані з благодійного концерту. Mm -hmm. Вони будуть направлені спрямовані куди. Для ветеранів, для виздоравлювачів, для больных, на э, їх піддержання. Ну так вистава концерт танго перемоги минулого року. Наскільки була успішною? Чого очікуєте від цьогорічного mm -hmm. показу? Ну э, как і запчені з работниками центра патріотичного виховання, з учащимися э, ліцея э, захисник. И э, в других учебных заведений э, мы поняли, что э, в, этот концерт надо продолжать в течение нескольких лет, потому что. Э, в тронул до глубины души своей искренностью э, патриотизмом, а э, сейчас вот э, в это последнее время как никогда востребована именно эта героика патриотическая тематика. Поэтому э, мы думаем, что э, этот цикл будет продолжаться, и э, мы будем, ну не только этот концерт, но и многие другие э, осуществлять э, в постановке. Забігаючи трошки наперед у танго перемоги можна буде почути військові пісні пісні, так да, обов'язково. От... пісні е, прошлих воєнних літ. Е, сейчас е, молодіж із е, е, музику. Е... Лесную, что, ту музыку, да, ту что была музыку да. Mm -hmm. но делаются э, аранжировки более современные, да, них, э, даже в виде рэпа, но mm -hmm. mm -hmm. ну, если это молодежи близко, э, понятно, э, доступно, то почему нет, э, суть-то остается. Так, суть завышается, но я вам так скажу, что на вся мова також ценует, есть такая мова, которая ценует именно такие песни, то есть, которые были написаны мовою оригиналу, скажем так. Як гадаєте, mm -hmm. що саме може донести вистава концерт, ось саме в такой день, саме в такий час за таких умов? Я думаю, что и так молодежь понимает, что взрослее не нужно отсиживаться, прятаться за спины своих товарищей, отцов и братьев, готовить себя к защите Отечества. Защита может быть разная и здесь, в тылу, и на фронте. Что будет необходимо? Ну, будем надеяться на мир, но мы уверены, что театр Магара своим искусством, своими творческими силами мы делаем все возможное, чтобы наша молодежь укрепилась в этом мнении. Насколько, эмоционально и психологично сложно готовить вот такие проекты, связанные настолько глубоко с историей и враховывая, собственно, ситуацию? В нашем театре хранится архив актеров, работников театра, которые были на фронте в тяжелые годы войны, выезжали с агитбригадами на фронт. У нас есть все эти документы, есть экспонаты, где мы проводим и экскурсии по желанию учащихся, зрителей, которые просто приходят в театр. И вот это наследие, оно очень важно, передать современной молодежи в ненавязчивой форме. Но сейчас, слава Богу, молодежь другая, она уникальная, она так впитывает все, что происходит сегодня, делает правильные выводы. И театр делает все возможное для того, чтобы молодежь была патриотична. Не плануєте это часом, которые із из заходів, які которые уже максимально успешно відбулися, а повторить, скажем, Украина на вик, або которые із из тих заходов, которые уже прошли? Да, специфика театра такова: э, если мы готовим какое-то мероприятие, оно никогда не бывает разовым. Во-первых, вкладываются большие творческие силы, материальные затраты. Самое главное душа. Вот поэтому в однодневок в театре не бывает. Эти мероприятия проходят в течение года, если они идут успешно, идут долгие годы. Вот, например, театр, спектакль «Мамай» идет в театре 9 лет практически, и мы с каждым разом и сами для себя открываем в нем что-то новое, и также видя реакцию зрителей, мы понимаем, что спектакли такой направленности. Будуть жити завжди. за досвідом минулого року показу власне вистави концерту танго перемоги. Чи спостерігали тенденцію того, що приходила на виставу не лише молодь і старше покоління, а й діти? Конечно, приходят на подобные спектакли семьями. У нас э, вообще мы стараемся, чтобы многие спектакли, которые у нас есть в репертуаре, а их почти 60, были спектаклями семейного просмотра, потому что ничего не заменит для воспитания ребенка общение с родителями и чтобы была тема, о чем поговорить, а э, то, тот продукт, который готовят в театр в театре, он не остается. Ну равнодушним для наших посетителей. поэтому в часто приходять сім'ями. Величезно дякуємо за вашу роботу, за те, mm. що завітали, поговорили і зацікавили. Сподіваюсь, багатьох глядачів виставою, концертом танго перемоги, яке відбудеться, якщо точніше. Завтра. 9 травня о 18, так? Да. Отож, можна завітати до театру імені Володимира Магара на виставу-концерт «Танго перемоги». А поки що...